Ольга Молодцова. Хочу прочитать вам 3 своих стихотворения. Вот одно из них. Называется оно «Горожанка». Ночь, отступая теплой полудремой, накрыла тенью редкие огни. Умчалось детство улицей знакомой, однажды вдаль попробуй догони. Встречала юность первые рассветы, недавно в дымке нежно-голубой, и на пороге солнечного лета печаль и радость, первую любовь. Кружила жизнь не детской каруселью, лоб украшала сеточкой морщин. Сегодня дождь веселой акварелью навеял грусть без видимых причин. Он пробежал по маленькому скверу, затеребил цветущую сирень и в поднебесье радужные двери открыл, встречая первый майский день. Весь городок сейчас, как на ладони, в кольце домов и стареньких дворов. Над парком виден купол заноченный и слышен светлый звон колоколов. В детском парке пели рельсы задорно и звонко. Проплывал детский парк за окном, и казалось, счастливей Аленки никого нет сегодняшним днем. Взглядом детским весь мир обнимая, радость в сердце в глазах не тая, всех, кто рядом душой принимая, улыбалась соседка моя. Шел смешной, умиляющий взрослых, о забавных вещах разговор. Вдоль путей горделивые сосны, как зеленый горят светофор. Зайчик солнечный скачет по лицам, можно даже молчать ни о чем. Пряча смех в золотистых ресницах, жмется девочка к папе плечом. Алый шар в загорелой ладошке, эскимо тает пенкой в другой, а вагончики яркой гармошкой паровозик везет за собой. За окном изумрудные лапы, стройных лиственниц возле пруда. Хорошо, когда с мамой и с папой детство сказку везут поезда. Новомосковск. Мой город не такой, как все. Он невелик, и все же на среднерусской полосе нет на него похожих. Вот в кадре новый светлый день меняет ракурс улиц. Мне не помеха тучи тень, я городом любуюсь. Стал частью он моей души, с ним навсегда отныне. За все дела, что совершил, столицы носит имя. Мой город скромным васильком на клумбе краснощекой, веселым звонким ручейком бежит дон от истока. Спешит в объятия берез, почти что с детской прытью, сливая с горизонтом грез серебряной нитью. Под вечер солнца тает воск вечерницы звенящей. Живет родной Новомосковск счастливым настоящим.